Если места в квартире мало, а журнальный столик очень нужен, тогда можно совместить приятное с полезным. Здесь совмещен журнальный столик вместе с торшером. При таком сочетании вы получаете еще один элемент декоративного фонового освещения, который еще и функциональный. На эту площадку можно поставить не только кружку с любимым чаем, но также положить планшет или даже поставить ноутбук. Так что ваше место для работы будет оборудовано еще и дополнительной подсветкой. Берите на заметку, отличная идея для реализации вашего интерьера. Ну и, конечно, я желаю вам всем традиционно приятного и легкого ремонта.